Привет, ребятки! Всем привет, ребята! Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Сразу говорю, что они настоящие, и буду извиняться за посторонние звуки. Там у меня сидят просто, ладно. А я в своей комнате, тут все слышно как бы. Сейчас давайте я звуки не так наполню. Давайте вот так вот сделаем. Все. И вот такой вот у меня Майнкрафт. Вот он. Мастеркрафт, по-моему, или Мистеркрафт. И, мы начинаем. Ой, ребят, я тут уже начала это устраивать. Я в пустынной деревне. Вы уже видите. Не настоящий. Я не смогу скачать мой настоящий Майнкрафт, потому что я сейчас на телефоне. Ой. И как бы у меня деньги есть, конечно, но Майнкрафт я так не смогу скачать. Так, это мой дом, алло. Ой, я что, уже снимаю? Ребят, короче. Ой, паук. Мотыгой бьем. Куда? Господи, что ты так пугаешь? Я тебя убил за это. Идите в дом. Тут еще есть секретик. У этой деревни сейчас я все вещи положу сюда. Да как же это долго. Короче, я решила, когда я все это положу, к вам вернусь, потому что это пипец как долго. Итак, ребят, я уже снимаю, да? Да. Так, уйди. Я уже это все положила, и сейчас я вам пойду показывать секретик. Вот он. Где же эта ямка? Яма. Может, это вот это вот? Да, это вот это вот, по-моему. Нет. Вот она, вот. Идем. Что это такое? Я боюсь, что я тут заблудилась. Тут водичка сливается. Вот. В основном это все. Тут. Наверное, это место уже где-то видели. Я тут уже была. Надоела эта реклама. Тут вот так вот выходишь, тут всякие круги. Комнатка. Сюда можно было бы и не заходить, но я делаю обзорчик. Ничего себе, уже 3 минуты пошла. Я тут копалась, пришла сюда. А тут я так делала, потому что не могла найти выход. Вот. Там, если что. Такое вот. А может там что-нибудь есть? Подождите. Я не смотрела. Блин. Я оттуда вышла, да? Там. Блин, в паутину попала. Эту библиотеку я уже видела. Давайте ищем ее от паутинки и внимательно посмотрим. Тут может где-нибудь сундучки. Первый раз вижу. Тут второй этаж.
Красивенько так-то. На люстру залетим. Я тону. Ой, здрасте. Ой, мама. И над головой у нас. Ой. Ой, не хочу машину. Сколько тут паутины. Уже 5-я минута, что ли, пошла? Кстати, у кого уже начались каникулы? У нас они, например, уже заканчиваются. Я хочу туда, обратно. У нас они уже заканчиваются через сегодня 30-е, да, сегодня 30-е, 11. Получается, у нас 10 дней осталось. Да-да-да. Отдыхать. Ой. Кстати, поздравляю вас с Новым годом. Желаю всем счастья, здоровья и все такое. И напишите в комментариях такой вопрос. Что вы хотите на Новый год? Так, тут мы уже были. Так, я тут была. А тут мы, по-моему, уже ходили. Вот. Пошлите сюда. А тут ничего. А может, наверх что-нибудь есть? Там чего? Ой. Ничего. Ой. Закончилось. Ну как мне выйти? Пошлите. Конечно, все вам тут показал, но если что, пишите в комментариях, чтобы я сделала вторую часть. Прям на солнышко. Кто не видит? Кролики. Так вот. Кто не видел? Только никому не говорите. Откуплюсь изумрудиками. Видишь, у меня в руках вот они. Вот изумрудики. Вот они. Видишь? Никому я не... Ты куда? Держи изумрудики. Все, не буду никому. Ладно, не буду никому говорить. Вот, спасибо, дружок. Он там оставил свои изумруды. Нет. Он пошел в суд. Нет, дружок, никому не говори. Никому я не скажу. Вот и ладно. Итак, ребят, на этом, наверное, мы будем заканчивать. Подождите. Ой.
Ну и всем пока.